Детский кашель не всегда ОРВИ. Если у ребенка кашель возвращается каждые 2-3 недели, досмотрите видео до конца. Это не просто слабый иммунитет. Паразиты у детей встречаются часто. Некоторые способны провоцировать длительный сухой кашель и воспаление бронхов, а вы продолжаете лечить вирус, которого нет, и сетовать на очередное поветрие в садике или школе. Самое страшное, паразит может жить годами, разрушая ткани, и я знаю, как бережно и точно подойти к очищению, особенно если это касается детей. Без догадок, с пониманием. Мои контакты есть в описании страницы.